Всем привет, с вами снова я, и сегодня хочу рассказать вам о рыбалке, которая произошла сегодня, 9 апреля 2017 года, в Серебряно-Прудском районе Московской области. Ловили мы уклейку, крупную, как обычно, на пруду, на котором мы это делали в прошлом году, с приключениями. Вот показываю вам грязную всю машину, засадили ее. Где-то около часа пытались выехать из колеи, в которую попали, но все, что не делается, все к лучшему. Все-таки из колеи мы вышли, до пруда мы добрались и готовимся ловить крупную отборную весеннюю жирную и очень вкусную уклейку. Также рыбалка примечательна тем, что помимо той добычи, очень хорошей, которую мы, несомненно, привезем домой, я буду тестировать свое купленное накануне удилище Kaido Team Plus. Ну, наверное, дальше говорить особо не буду, сейчас сами все увидите. Сразу оговорюсь, что я комментирую сейчас часть рыбалки из дома, потому что на данный момент съемка происходила в ветреную погоду, и со звуком была полная беда. Вот тоже Андрей мне предоставил сейчас решаем прикол. Видим универсальный. Думаю, вам не очень приятно такое слышать, так же, как и мне. В этом моменте я демонстрирую вам прикормку, которую готовлю. Часть ее составляла приготовленная прикормка, часть самодельная. Приготовленная, вот как видите, это уникорм. Прикормка очень легкая, пылящая, не тяжелая, то есть та, которая и в принципе нужна для уклейки. Сразу обращаю внимание, что мусор с водоемов надо убирать, ни в коем случае не оставлять. Также помимо прикормки используем панировочные сухари, обыкновенные самые. 2 пачки у нас здесь по 400 грамм, то есть суммарно 800 получается. Килограмм прикормки также плюс 800 грамм сухарей. Но, как я заметил, прикормка в основном состоит также из самых обыкновенных панировочных сухарей. Что могу еще сказать? Помимо такой основной части, то есть панировки и прикормки, мы добавляем сухое молоко. Вот я показываю его в камеру. Сухое молоко интересно тем, что благодаря своей жирности и вообще своей механике в воде оно начинает пылить, даже не пылить, а образовать такое муть, облако из белой мути, которая привлекает рыбу. Также используем ароматику. Это ароматика с ванильным запахом. Вот. Еще раз напоминаю про уборку мусора. Вот. Ну и в общем, сейчас будем мешать. И обязательно тщательно перемешиваем, чтобы не было комочков. Хоть это и не фидерная ловля, но все равно комочки не нужны нам. Это нам ни к чему, нам нужна однородная консистенция нашей прикормки. Вот. Ну и, наверное, в этом моменте я закончу комментирование процесса замешивания прикормки.
Повела, не. Повела, да. Ага. Не крупная, да, но... Сейчас. Вот, это первая, кстати, которая повела. У меня на утоп все поклейки. У меня тоже все были на утоп. Вот это первая, которая в бок. Я смотрю, он в бок начал двигаться, поплавочек. Вот. О, и у меня. А смотри, у меня кончик тоже отрабатывает. Ой, о, хороша-то, а. Жирная какая. Иди сюда. Есть. И снова хорошая. Да, ты привел на один. Стандартный этот выезд. Хорошие берут уклейки, да? Кстати, да. Так, пока Андрей занимается костром, он пока мне разрешил плавить на его удочку. Она полегче, очень легенькая, так хорошо все чувствуется, все, так сказать, телодвижения уклейки. Поклевочек. Опа, о, бьется как. Вот она. Не, ну вот что хорошо, что стандартно этот выезд, вот такие хорошие уклейки, да? Хорошие, большие прям. Оп. Вот, смотри, как еще отрабатывает. Вторая поклевка сегодня в бок ведет. Ну, топ поклевочка была. Сошла. Ох, какая борзая. Хорошая. Во, вообще штиль.
штиль, нету ветра. Волна есть, но ветра-то нет. И поклевок тоже пока нет. О, красиво. Лучше. Красиво. Лучше стало. Я же сказал, что хуже не будет, я имел в виду. Да, я снимаю. У меня все руки свободны. Это дай мне ключик. Включенная. Опять в бок. Ты смотри, что они берут в бок-то? Да, туда. По ветру. Блин. Опять ветер приплыла. Трудно это сделать. Хочется секануть. Так а у меня не было таких поклевок. Может они и были, но не видно было их. Видно было. Поплавок трясется. Мне кажется, пришла она сюда. Потому что круги были, и поплавочек трясется, значит они рядом были. А вот в мае были купания воды безобразно, по-моему, не было. Не было, не было. Есть? Ага. Повело опять. Сюда. Я просто руки. Не, а я сам. Как раз пока ты рыбу вытаскиваешь, я шарик леплю. Ух ты! Ты смотри, сначала такое было, как будто там мега вообще. О! Подошла, подошла. Тихо. О, мелочь.